что во ну, ну, время этого похода ну, как бы, будет происходить какой то минута, это будет происходить в группе, которая совершает ну, проход, или с людьми, которые будут сидеть. И тут можно уроки, например, проводить, да, учебные... Как бы мы вторгаемся в зону этой нашей жизни школа, людей, 20, еще 100, и что-то с нами разговаривать. Мы находим мы майори, и включаем, ну, мы рассказывать, может, это будет какие то житель будинку, или там, можно? Еще, Еще можно? Мне кажется, очень важно пополнение, что эту работу нельзя рассматривать как некий... То есть Володя говорит о проекте. А это проект, это не работа. В чем отличие? Ну, это идея. Ну да, это, пока что идея. Приобретет она Форму проекта или работы это вопрос вот этого сообщества. И точнее, ну, если мы будем реализовывать в Киеве, то это вопрос э, жителей Киева, так будем говорить. У нас проекция шаблон. Да, вот да, есть да, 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 я согласен тут более чем. Но эта, рабо, эта работа, которая будет развиваться, она будет... Мне кажется, в чем, чем важность да, в том, что найти вот эти модели творчества которые, э, которые можно было бы применять в, в разных видах деятельности человека то есть это не сколько э, это не только художественная работа или не только активистская работа то есть, это э, такая, действительно э, исслед, исследование того э, что является сегодня творчеством. как и каково оно может быть такой-то вопрос был там <связь> у вас, путинкуля, путинкуля. О, как много. Мне очень всегда запутывает, когда путают слова художественная, творческая. И вот я слушаю этот проект, да, я занимался туризмом, я понимаю, что как турист это, это вау, это очень круто. То есть я хочу пойти вот так вот, прямо, и Это для меня прекрасная, там, бешеная цель. И это очень хорошо. Потом, как социолог, да, мне тоже например, интересно было узнать, что это за люди там живут, общаться с владельцем завода, что надо пойти. Ну, то есть это тоже классно. Но как художнику, мне абсолютно напомниковать, что это. То есть я не понимаю, зачем мне, например, сюда идти, что это делать. То есть я не понимаю вообще, как этот проект может относиться к чему-то художественному. Но если брать вот то, что вы эти творчество и модели творчества, и создание моделей творчества, я не понимаю, почему оно должно быть в такой форме. Ну, то есть модели сотрудничества, да, это прекрасно. Модели кооперации, там, новых э, каких-то коллективных действий, коллективного прохода, да. Но модели творчества я Я, то есть я не понимаю, почему вы используете эти слова, если вы можете мне объяснить. Что художественное творчество, <говорить> да? В чем принципиально? Художник это профессия, творчество, своей кожа творчества творчество. Художник это как бы, ну, как журналист, Вопрос, заключается, почему вы это называете творчеством или что? Нет, почему вы считаете, что этот проект является проектом, в который целевая аудитория художники? нет, ты, просто сказал, что значит, это был там художник, ну, это Нет, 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 я не это имел в виду. Прошу прощения, если это не понятие. Так, <плес> да, да. це да. не Пріж творче вираження кожного, важливо тут. Директора заводу там, коли він подумав, о, а це, можливо, цікаво, хто якось ну, щось зробити. Не в плані там його менеджменту чи ЧПА, але ось зацікавити просто, що він сам учасник в цьому процесі. Ректор Кияки в адміністрації. Мы, кстати, когда входили, вот вот так тоже в всякие пространства, заходили в завод, там, во-первых, директора нету точно на заводе. То есть, если просто проходить, охранивать директора, то там есть. Вот мы ходили, кушали, там абсолютно классно есть такие заводы, которые в столовой очень дешевые, где работники, yeah, кушают, покушать, можно зайти, покушать, почти бесплатно, mm -hmm. дальше пойти. И, ну, то есть это гениально и прекрасно. Можно много чего научиться, если так ходить. Но, по-моему, это не акт творчества, это скорее акт.

То, что может быть и лозн их при, ну, ты бы кажешь приходи, что тут висут какие-то иерархии, будь какие, ну, то есть. Это блиное традиция, то есть этот драйв. Не не не. Это блиное традиция, то есть и ну драйв ситуация, не столько, да, ну, они делали, тоже коллективные прогулки через город І слідували тип, атмосферу і... Это, это і можна сказати, що это іскусство, і політика це... Это... Чому потрібно? Тобто художники там, чи політики, чи хто вони вже можуть це переосмислювати і брати якось собі до уваги. Це. Той, хто виконує, він зовсім не має на меті це віднести. до определенного понятия. Это просто вот такие открытые Просто. Это тоже может предложение активистам, что, например, понимаете, искусство, это не только для рефлекса, какая-то картина Малевича на она индивидуальная, сдел... но, но это еще эксперты, и публики, я, о, Малевич, и, ну, такое, ну, как я раб, я такое отношение, что если ты, ну, как разбираешь

И какой-то не испытываешь, когда ты э, слушаешь ну, просто, чтобы этот отношение к искусству было через опыт, не только ну, лекции, Я не знаю, То есть мне очень вот этот последний краткий искусственный шапка. И уже забивай. Но это через опыт, да. то есть искусство продается через определенный процесс переживания, прохождения какого-то развития. да, и замещение разных опытов и контекстов. То есть, когда я живопись, когда вы сказали, что Малевич — это черный квадрат — смерть живописи, или как там? А Він про це не думав сам, він не мав на увазі зробити якусь смерть чи опису. Це наскільки я знаю, що... Я вибачаюся, я просто це, це вже дуже якби віддаляється від ну, суті. Давайте так, по, так. по питаннях так. закінчимо і перейдемо так, може, так, в, то, так, вже так, в, до якоїсь конкретної практики. Товарищ, звільните, будь ласка. У мене поки не зовсім зрозуміла концепція, що ви предполагаєте, <реку> <реку> мені <реку> зрозуміло <реку> принципи. Есть тот, кто организовывает и тот, кого привлекают. В, вот в вашем проекте, который вы предложили, по-моему, э, есть конфликт инициатора и э, того, на кого эта инициатива направлена. Э, ну, я не знаю, нужно прийти к каким-то конкретным вопросам. Каким образом вы собираетесь создавать пространство, к которому будут приходить люди? И э, сами в этом пространстве как-то, ну, я так понимаю, вот, чтобы это прошла как волна, да? Человек, который заинтересовался, он сам провел инициативу, таким образом уничтожалась э, бы какая-то, там, разрыв, да, между, разрыв между тем, кто инициатор, и тем, кто приходит чисто пассивно, э, наблюдать. Ну, вот, вот это концепция линии ваши, да, это прогулки, ну, немного непонятно. Что, что в ней должно быть активного для человека, идет? Mm -hmm. Для наблюдателей или да. mm -hmm. для mm -hmm. Ну, как, <с> mm -hmm. мы собираемся сначала все желающие, кто зацикавлен, хотя бы минимально, мы собираемся разом, например, вот сейчас, и, и э, сначала нам нужно решить, Взагалі, чи варто це робити, наприклад? Чи як, чи в якому напрямку проводити лінію? Як провести цю лінію взагалі? Чи ми маємо спочатку подивитися на простір, який там перед нами, як на карті, наприклад, чи подивитися якісь важливі точки, які нам треба пройти, чи які нам варто пройти, чи ми з закритими очима намалюємо цю лінію і підемо потім уже. По ходу ми будемо досліджувати кожен, ну, кожен, кожен цей відрізок і як ми можемо прийти. Було, Бо було кілька там думок, це можна вже при наступній зустрічі, наприклад, euh, подумати про, саме, ну, про місто і про можливості цього шляху. Я думаю, пока ми три чоловіки і я не думаю, що наш цель та що звільняють груп. et euh que on nous ne будет никакой власть постав все будет одинак. А moi près de la Gaïe m'experiment quand un groupe Richet Sang Kuda et scheme. Donc, ya enfin, nous будут leader ata la groupe. Ya enfin, moi près de la Gaïe m'experiment Rasnilone medium, qui nadailler le type euh, nota que euh, zanimal tot de diactivité сдавать листовки или нарисовать картины в капиталические галереи. Есть, которые недовольны, я знаю. И мы, типа, ну, конечно, она выглядит чуть-чуть неопределеннова, это приложение. Но это такой, даже такой инициатор, это просто у нас были идеи, такая идея, и группа, она еще нет, а мы ищем людей, Et tout sera tu par les participants, il n'y aura pas non, non d d de vie